И всем привет, дорогие друзья, всем доброго утра или доброй ночи. И с вами Никита. Я хочу, то есть, как вы, наверное, заметили, я обновил карту, то есть, вот кто смотрел мои предыдущие, то есть, если есть какие-то у меня подписчики, они, наверное, смотрели мои предыдущие видео, и знаю, что у меня была карта плоская, и там куча всего. Но теперь, то есть, у меня карта другая, ведь я, я такую башню построила, но она не докончена. Так, да, все есть, но надо лестница, чтобы рационально, то есть самое. Вот. Э, то есть, это видео, то есть, не как посвящено, это видео посвящено моей новой карте и одно, вот тому, то есть, сюрпризу, которого вы прочитали, наверное, по названию видео. Такая, кстати, прикольная, это такая с этим. Ну, и звали, вот такие, Выбегают там вот. И... И вот. То есть, что... Вот я, то есть, посещаю это видео тип моей карты То есть, вот, как видите, я построил такой большой чек отель Вот. вот. Но на этой карте много ничего нет. Там магазин, то есть... Вот, и там должны быть такие лессы вот они идут на черную точку, вот смотрите, вот они идут, так, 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 вот так. Вот, это башня Митсубиси, Ну блядь. Но я просто в России не живу, кто не знает, почему я живу. Посмотрите, найдите на, на, мой канал, обязательно подпишитесь, а потом посмотрите видео. Вот, вот это такая, такая нормальная такая башня, сюмбике, сюмбике, забыл, забыл уже все. Вот, вот это отельчик там, я э, считаю, с первого этажа там раз, два, три, четыре, пять. Вот, 5 Монша, появилась. Сейчас давайте его меня забавим. Так, Монша, прости, мы не снимаем. Вот. То есть, то есть. Вот, я карту, то есть, ну и как бы показал, там у нас тюрьма, тут такой вот бар, там ну, мой дом вот такой вот. И что я бы хотел сказать, а, то есть, о наборе, то есть, людей сниматься в сериалах то есть вот я хочу вам как раз вот про этот сериал так сказать то есть набор людей они будут то есть сниматься в сериале вот они будут сниматься в сериале этот сериал сразу говорю будет не грандиозный но для интереса все таки там людям позвонить надо то есть наборы то есть я говорю сразу, то есть э, наборы принимаются от, от 11, от 11, да, от 11 и до 14 лет. То есть, ну такой регулярный такой рост, 11, просто мне не нравится, такие вот. Вот. От 11 до 14 лет. Если кому-то 15, 16, если даже кому-то 18, хотя никто не замышлен, ну, вот. Сниматься, простите, нет. То есть мне такие тут здоровые бы не нужны. Максимум от 11 до 14. Но если вы знаете мою историю, она, как я говорил уже, моя история. Она в самом первом видео на, мои, на моем канале. Вот. Вот. Вот он, это видео, самое главное на моем канале, то есть оно прям стоит, моя история называется, вот. Кому не знаю, то есть, ну, посмотрите, как я уже сказал, и то есть, если вот это вот как раз-то проблема, что когда у вас ночь, у меня у меня утро, то есть, и, то есть, кому, то есть, разрешают, так сказать, я не говорю, что кому разрешают сидеть до ночи, плохие сильные, просто кому разрешают, я просто говорю, кому разрешают, вот, сидеть до ночи, пожалуйста, если вы хотите, и вы сидите, то есть, там, для, до ночи, ну, то есть, потому что, то, то есть, как я говорил, то есть, вы можете, ну, не до ночи совсем, то есть, Потому что у меня скоро каникулы, и я, в принципе, тоже могу сидеть до ночи, то есть, то есть, вот. И то есть есть вот такая вот эта проблемка с видео. То есть, ну, я вроде бы все сказал. То есть, что хотел. Э, так, подождите, про набор рассказал, про карту показал карту, да, вот. И вот э, в набор, то есть, не хочу, то есть, людей, которые скажут, я хочу заниматься, все, и точка, и там написал, а, напишите скайп тоже, напишите скайп, вот, или вконтакте напишите свое имя, город, там, фотка, все это такое, то есть, э, вот, вот это я, что, вот это вот, все я хотел сказать, я это уже, то есть, сказал, и, ну, все, дорогие друзья. С вами был Игорь. Если вам понравилось это видео, ставьте лайк, пишите только хорошие комментарии, подписывайтесь на канал, там интересные видео. Всем пока!